Всем привет! С вами я, Винт, и сегодня буду показывать, как построить камин. Камин это очень легкий. Ой, извините, пожалуйста, это я буду строить. Буду строить двухэтажный домик. Но сегодня я вам покажу, как построить вот такой вот камин. Вот как вы видите, вы нажимаете на рычаг, и он горит. Вы нажимаете обратно, он гаснет. Итак, этот механизм строится очень легко. Так, да. Для этого нам понадобится любой блок. Ну давайте возьмем в этот раз камень. Ой, извиняюсь. Так, потом адский камень, ну чтобы нам зажечь, да, его. Так, здесь ничего. Вот здесь вот красный факел. Редстоун, липкий поршень, раздатчик. Здесь нам вот это понадобится. Так, что нам там напишу? И еще нам понадобится решеточка. Ну что, приступим к постройке. Сначала делаем вот так вот. В этом ставим... извиняюсь, забыл. Огнем забыл. Так. Ставим вот это все. Ой, огнем-то нам зачем? Я забыл. Так. И рычаг, вот, вспомнил. Так, ставим здесь рычаг. Здесь ставим... Так, здесь редстоун. Это потом здесь раздатчик, под ним липкий поршень. Так, ставим факел. Ну, чтобы он так был. Здесь можно его как бы прикрыть. И вот здесь вот так вот ставим. Так. Я просто забыл, как можно еще там делать. Так. Ой, извините, пожалуйста. Это у меня Java моя. Ну и можно сказать, что все готово. Так. Ой, извиняюсь, я забыл положить огненный шар. И смотрите, мы нажимаем на рычаг, он горит. Опускаем его вниз, вверх, и он гаснет. Так, и покажем, как можно украсить это. Вы, наверное, все где-то видели, что можно украшать. Сейчас, подождите секундочку. Так, вот. Можно украшать вот так. Ну, вот и все. Наш камин готов. Если вы хотите, чтобы я в следующем видео показал вам, как построить киоск или магазин, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока. И в следующем видео я вам покажу другой механизм. А какой механизм, вы узнаете. Всем пока.